В Урнарском районе подвели итоги муниципального этапа профессиональных конкурсов педагогических работников. Воспитатель года, самый классный, социальный педагог года, учитель года. Церемония награждения прошла в актовом зале в Урнарской средней школы номер 1. Здесь собрались лучшие из лучших педагогов, те, кто связал свою судьбу с этой профессией и целенаправленно идет к вершинам мастерства. Начальник отдела образования и молодежной политики Денис Трофимов подчеркнул, что собравшиеся сегодня в зале участники профессиональных конкурсов уже являются победителями, так как каждый из них выступил достойно, проявил волю к победе. На сцену были приглашены участники профессионального конкурса «Учитель года». Были объявлены победители и лауреаты. Победителем муниципального этапа республиканского конкурса «Учитель года Чувашии-2022» признана Мария Ильина, учитель начальных классов Урнарской средней школы номер 2. Далее наградили участников конкурса «Воспитатель года 2022». Лавры победителя достались воспитателю детского сада «Рябинка» Светлане Евграфовой. Классный руководитель – не профессия, а призвание. Это счастливый человек, сумевший реализовать свою мечту в творческом сотрудничестве с юными единомышленниками. На сцене состоялось чествование классных руководителей, самых классных. Диплом победителя заслуженно достался классному руководителю 6 класса Кюстемерской школы Светлане Трофимовой. Есть в школе человек, к которому можно обратиться в трудную минуту. И ученику, и родителю. Социальный педагог – соратник ребенка. И его педагогическое искусство состоит в том, чтобы не делать все за ребенка, а вовлечь его в деятельность. Именно такие качества были продемонстрированы на муниципальном этапе республиканского конкурса «Социальный педагог года-2022». Победителем конкурса «Социальный педагог года-2022» стала Ольга Варюхина, социальный педагог Урнарской школы номер 1. Праздничное мероприятие украсили обучающиеся Урнарской школы номер 1. Они преподнесли в качестве подарка зрителям песни и современные танцы. Глава администрации Урнарского района Андрей Тихонов вручил ключи от нового дома многодетной семье Ивановых из деревни Вурман-Кибеки Урнарского района. Благоустроенный и комфортный жилой дом им построили в рамках федеральной программы по поддержке многодетных семей. На новый дом из бюджета выделено более 3 миллионов рублей. Андрей Владимирович поздравил семью с новосельем, пожелал счастья, здоровья и взаимопонимания, а также отметил, что в текущем году в поселке Вурнары будет построен 8-квартирный дом для детей-сирот. Елена и Вячеслав Ивановы, родители 6 детей, поблагодарили правительство страны, руководство республики, района, местного поселения за помощь и поддержку многодетным семьям. В Урнарском районе состоялся 3-й по счету районный открытый турнир по вольной борьбе. Среди юношей и девушек на призы заслуженного работника речного транспорта Российской Федерации, уроженца деревни Новые Ехакасы Владимира Алексеева. Гостей хлебом-солью приняла Санарпасинская общеобразовательная школа, в которой проходил обучение Владимир Алексеев. Гости пожелали молодежи хороших знаний и новых навыков, не бояться трудностей и стремиться быть гордостью школы и своей малой родины. Детям пожелали не сидеть попусту в гаджетах и соцсетях, а заниматься спортом, быть патриотом своей малой родины, изучать иностранные языки. Владимир Алексеев добился больших высот в жизни. Он сделал карьеру в сфере речного транспорта, достигнув поста генерального директора ОАО «Порт Коломна» в центральном регионе страны. Николай Гаврилов подчеркнул, что наш земляк является ярким примером для молодежи, который стремится реализовать свои мечты в жизнь. Он отметил, что будущее страны в руках молодого поколения. Глава Урнарского района Владимир Яковлев также пожелал ребятам стремиться к знаниям, быть достойным членом общества. Глава администрации Урнарского района Андрей Тихонов поблагодарил Владимира Алексеева за проведение турнира в родном районе и вклад в развитие малой родины. Руководитель инженерной службы 1-го Московского кадетского корпуса Эрик Васильев вручил кубок за призовое место на 6-м республиканском конкурсе «Салют Победы» в городе Шумерле кадетскому классу имени Владимира Алексеева. Учащиеся Санарпасинской школы приветствовали высоких гостей трогательным выступлением, а юные борцы под руководством заслуженного тренера Чувашской республики Виталия Трофимова устроили показательное выступление. В Центре образования цифрового и гуманитарного профилей «Точка роста» состоялась встреча в неформальной обстановке за круглым столом гостей и учащихся. Торжественное открытие турнира, на котором приняли участие 130 борцов вольного стиля Чувашии и Ульяновской области, прошло в спортивном комплексе «Рассвет» в поселке Вурнары. Председатель Госсовета Чувашии Леонид Черкесов отметил, что в год выдающихся земляков, объявленного в Чувашии, награжден Владимир Алексеев и отмечена его значимая роль в поддержке и развитии спорта на его малой родине. Леонид Черкесов наградил гостей благодарственными письмами Госсовета Чувашии. Глава администрации района Андрей Тихонов наградил кубками за большой вклад в развитие
развитии вольной борьбы Владимира Алексеева, Николая Гаврилова и Виталия Трофимова. Были вручены денежные призы призерам первенства Приволжского федерального округа сестрам Тихоновым Екатерине и Наталье, а также Кириллу Андрееву. Юных спортсменов в ходе мероприятия поддержала танцевальная группа фитнес-аэробики ФСК «Рассвет». Победители и призеры открытого турнира по вольной борьбе были награждены кубками, медалями и грамотами.